Я прочитаю отрывок из книги «Путешествие по Солнечной системе» Комаровой и Доманской. Юпитер. Среди планет Юпитер царь, холодной бури государь. С него, как будто красный глаз, огромный вихрь глядит на нас. Юпитер — газовый гигант, на Солнце он похож, как брат, и если б был побольше он, как Солнце жарил бы огнем, но термоядерную печь он не сумел в себе разжечь. Созвал он спутников совет: Каллисто, Ио, Ганимед, Европу, Леду, Амальтею, Метис, Элару, Лиситею. Их грозной силою собрал и строго всеми править стал.